9 декабря сегодня. Вот такое утро, вот такой рассвет у нас. Ух, какое ветрище! Ураганный ветер. Вот видно по дереву. Ух, кошмар. Вон там, где башня костела Сан-Сальвадор, тоже сорвала какой-то материал, покрывающий крышу. Там ремонт идет. Ой, какой кошмар. Такими порывами сильными. Ураганный ветер. Все гремит, все клокочет. Вот таким ветром нас встречает утро. Нас встречает новый день. Угу! Клеенка на столе телепается. А в небе самолеты летят по своим делам, по своему маршруту. У нас здесь проходит трасса, воздушная трасса между Испанией и Европой. И самолеты здесь в одном направлении, туда-сюда. Вернее, туда-сюда, но по одному маршруту. Вот они летают именно вот здесь. И днем, и ночью. Все равно хорошо, свежо, тепло. Где-то плюс 16-17 градусов. И это 9 декабря. И такой красивый-красивый розовый рассвет. И такое интересное облако. Необычайное. Вот они, ох, они, они облака. И здесь такой лепехой. И там лепешка, и здесь лепешка. Ой, как красиво, классно. И море такое серое, серое, прям не серое, но темно-темно-серебристое. И все летит здесь, и все грохочет. Ух, какой ураганище. Да, о, сильный порыв. Гремит, все гремит. Побежала я домой. Всем хорошего дня.